Ще рік тому тема стратегічного для України вибору вектора економічної інтеграції не піднімалася. А сьогодні вона стала ключовою у великій дискусії вчених представників бізнесу та експертів, які з ініціативи руху Український вибір зібралися в Донецьку на круглий стіл. Митний союз та зона вільної торгівлі з Європою. Проблеми та перспективи для України. Виявилося, що громадяни України, які вже звикли до гасел Україні європейський вибір, не мають жодного уявлення про суть і наслідки такого вибору. Сьогодні ситуація в обществені таким образом, що частина політичної еліти нав'язує точку зрения безальтернативності європейського вибору. Йде процес маніпуляції общественним мінням. Это сообщение недостоверной или неполной информации. Я хотел бы напомнить этим политикам о том, что подобные действия в соответствии со статьей 7 Закона об основах национальной безопасности Украины является одним из разделов, который называется ⁇ Угрозы национальной безопасности Украины ⁇ Понятие ⁇ Угроз национальной безопасности Украины ⁇ входит в сообщение или навязывание недостоверной неполной или предвзятой информации. Если власть и оппозиция сегодня пытаются доказать определенные обстоятельства и продемонстрировать объективность курса западного вектора экономической интеграции, она должна представлять реальные объективные доказательства. Кроме, как минимум до сегодняшнего дня, так называемого цивилизационного выбора, который лежит в основе... Без альтернативного європейського вибору ми нічого і ніколи не слышали. Багато українців навіть не знає про те, що зона вільної торгівлі нічого спільного з потенційним членством в Євросоюзі немає. В договорі про асоціацію є розділ і пункт, де прямо говориться про те, що цей договір не визначає майбутнє відносини України і ЄС. Я цитую дословно. Возникає питання, о що йде річ. Да, речь идет о зоне свободной торговли СССР. Это главное, что надо Евросоюзу, потому как Украина привлекательна как страна для потребления товаров европейского производства. Это абсолютно понятно. Понятно то, что это повлечет последствия в виде сокращения отечественного производства, потому что наша производством не выдержат конкуренции с европейскими товарами. Это породит безработицу, это уменьшит значит, исчисление и поступление в доходную часть бюджета и многое-многое другое. У Евросоюза есть интерес. Более сильная экономика готова погладить более слабой, которая, к сожалению, является украинской экономикой. Какой же интерес в Украине? Общественное движение «Украинский выбор» приложило немало усилий для того, чтобы эту дискуссию навязать власти, навязать обществу. эта дискусія уже сьогодні починає быть, Може какими-то недостатками, може с з но мы ми об этом говорить. Более того, почала говорити об этом власть. Якщо оцінювати переваги та преференції, які Україна отримає в митному союзі, і ті недоліки та втрати, яких зазнає в зоні вільної торгівлі ЄС, то вибір митного союзу здається природним, але неприродними залишаються рішення наших політиків. Українське руководство. В последнее время предпринимают взаимоисключающие шаги, с моей точки зрения, и это как раз, мне кажется, наиболее серьезный вопрос, который необходимо прояснить и в отношении которого необходимо определить и взвесить все риски и возможности. С одной стороны, вы знаете, в Астане на Высшем Евразийском экономическом совете по инициативе президента Украины Виктора Федоровича Януковича был подписан, подписан меморандум о предоставлении Украине статуса наблюдателя а, при формировании Евразийского экономического союза. С другой стороны, вы знаете, в ноябре месяце планируется подписание соглашения Украины об ассоциации с Европейским союзом. Согласно этому соглашению, украинское руководство делегирует все те же функции, о которых я сказал, Европейскому союзу. Простая логика говорит о том, что если Украина подписывает это соглашение, то Украина перестает для таможенного союза быть партнером, потому что мы не сможем вести с Украиной обсуждение ни торговой политики, ни таможенной политики, потому что это все уже будет передано Брюсселе, и в Брюсселе будут приниматься решения без мнения Украины. И невозможно будет даже формула 3 плюс 1, о которой Виктор Федорович Янукович часто говорит, потому что 3 плюс 1 это в основном техническое регулирование. А украинская сторона предполагает в одностороннем порядке выполнять технический регламент Европейского Союза. Поэтому даже по этому разделу мы не сможем вести с Украиной даже переговоры, потому что Украина теряет свой статус суверенной страны в этой области. То есть поскольку она собирается, украинское руководство собирается просто выполнять директивы Брюсселя и, естественно, делегируя полномочия по этому кругу вопросов в Европейский Союз, но лишает себя возможности вести так, переговоры по этим вопросам с нашим таможенным союзом. Тогда возникает вопрос, кто же будет нас наблюдателем. Получается, в образе Киева мы получим в качестве наблюдателя Брюссель. Россия логична в своих аргументах. А Украина уже зіткнулася с наследками своих поспешных решений при вступе до світової Организации торговли. Я хотел бы напомнить, что Украина вступила пять лет тому назад в ВТО, и у нас вопрос возникает, а что за пять лет выиграла Украина отступление в ВТО на тех условиях, на которых, я хотел бы подчеркнуть слово, нас приняли туда, а не мы вступили. Это несколько разная трактовка. За словами Валерия Гейца дефицит торгівлі, который мы мали до вступу до СОД, не ліквідувався. Він залишається и до нині. Смотрите, уважаемые коллеги, как важно не ошибиться в стратегии. Мы до вступления в ВТО имели дефицит торговли. И после вступления в ВТО, которая декларировалась как инструмент, с помощью которого мы сможем повысить наше, мы ликвидируем этот дефицит. Он не ликвидировался и остается. Не виключено, що аналогічними будуть наслідки підписання Угоди України з ЄС. Як вдало зауважив Олег Ногінський, фактично йдеться про колоніальну схему. Відсюди вивозяться сирі, причому вивозиться саме сирі, Всю іншу продукцію ми туди поставити не можемо, а завозяться бусики, як в своє час завозили їх туземцям. Якщо наші виробники, саме виробники в цьому випадку, почнуть активно підключатися і не розуміють просто, що для них уже Сегодня вопрос выбора Украины или ее вектора интеграции – это не риторическое обсуждение господ политиков, куда там двигаться, и не такое, знаете, абстрактное какое-то движение в Киеве. А вопрос выживания их собственных предприятий, они начнут участвовать в этом процессе. Ну, я думаю, они получат к 2014-2015 году большой сюрприз. А потом на этом фоне, к сожалению, они обвинят все виды власти именно в том, что произошло. На думку экспертов и ученых, важно понимать, что Украина находится на меже принятия бесповоротных решений. У нас пока есть выбор. И украинский выбор ведет большую работу для того, чтобы украинское общество могло этот выбор сделать осмысленно. Но если будет подписано соглашение об ассоциации, выбора у нас уже не будет. Ни экономического, ни политического, ни духовно-культурного. Украинский выбор останется, как может быть, последняя надежда. Да. Но хотелось бы, чтобы в любом случае выбор был сделан осмысленно, осознанно, с полным пониманием последствий. И я благодарен Владимировичу украинскому выбору за то, что у вас, за ту работу, которую вы ведете и которая позволяет нам до широкой украинской общественности донести реальные, объективные оценки. Влада робить вигляд, що нічого страшного не відбувається. Люди не мають повної інформації, та багато хто навіть не виявляє до неї достатнього інтересу. Але вибір доведеться зробити, і це має бути український вибір на користь країни та суспільства. Ми благодарні сьогодні і нашим російським колегам, і білоруським, і казахським, які предоставляють ту об'єктивну інформацію, яка існує не теоретически, а практически говорить про нашим отношені. и о гуманитарных корнях между Россией, Украиной и Беларусь. Это говорит о том, что люди точно знают, что и с кем они хотят. И тот, кто этого не понимает, обязательно потерпит поражение.